Всем привет, ребята! Я в музыкальной школе. Так, подождите. Вот написано, короче. У нас пасмурно. Вон небо какое. Хмурится еще. Нормально. Подписывайтесь на мой канал. Там уже будут выходить немножко чаще видео. Когда у нас закончатся все контрольные. Завтра у нас еще одна контрольная. И все, мы свободны. Охренеть. Вы видите это? Вы понимаете, что там происходит? Это ужас. Для меня ужас. Вон они какие. Блин. Вон, видите, какие они хмурые. Но тут вам плохо там видно, какие они именно какие они. Блин. Блин, мне страшно. Офигеть, ребята, они сами-то, они вот настраиваются, вон, видите? Кстати, это похоже на какого-то дьявола. Короче, мне страшно. Плюс здание закрыто. Но все равно я вам покажу, как я бегаю под своим дождевиком. Небо все хмурее. Ой, ё-моё. Смотрите, какое оно хмурое. Это шутка, понимаете? Но все равно то охренеть. Посмотрите на небо. Небо там у вас немножко не такое. Ну вы офигеете. Смотрите, какая там туча. Ой, там, блин, там гроза была. Слышите? Слышали? Вот это вот гроза. Блин.